пайка деталей из пластика. Опа. Вот такой вот паяльник 100 Вт. Эти сетки применяются на фильтрах, на ситах, на всяческих. Вот это у меня вот с фильтра такая вот сетка. И приступаем к воде. Ставим ее сюда. И элементарно вот этим паяльничком. Раз. Паяли. А тут сразу такая отверточка. Опа-на. И подержали. Все, надо нажимать. Вот аккуратненько ее, чтобы она была за подлицо вот это. То есть вот эти краешки раз, прогреть и вот так вот нажать сразу. Прогреть и нажать сразу. Вот так вот раз, а потом здесь в середине. Вот после того, как выровняли мы, вот так вот немножко загладить его. Порядок. Переворачиваем и сюда то же самое. Ну, в середине можно вот такими стежками. И заглаживаем до этого. И так далее, кажется. Вот одна еще деталь. Потом защищается все это дело и шпаклюется. Раз. И обязательно с той стороны. Потому что с одной стороны, кажется, оно будет плохо. Это уже армирование происходит. Вот шов довольно-таки крепкий. Вот держится нормально. Особенно вот на этих деталях внимание обращать надо. Вот на краях на этих здесь надо быть четко, потому что в середине не ломается, а ломается от края с этого. До края очень четко надо делать. Вот еще одна деталь. С одной стороны и с другой стороны. Ну вот таким вот макарончиком все это дело паяется. Потом я вам покажу зашпаклеванное, как оно будет. Вот и все будет тип-топ. Так, ну и работа по пластику. Вот эта вот штучка здесь входит, допаяли нормально. Но это целая была у нас. А вот здесь куска вот не хватает. Вот сюда кусок. И вот эти штуки надо уши еще приварить сюда. Ну, вот так вот сразу, да? Угу. Запаяем. Ну, да. Вот ладненько, вот они крепления есть, надо грубо говорится. Потом их почистим, покрасим. И второе вот оно. Вот это уже болгарочкой зачистили и шкурочкой. Это уже под шпаклевочку, потом загруппуем еще. Ну а здесь то же самое. Для этих дел мы применяем вот такой вот грунт. Вот эта банка 0,8 литров. 400 рублей стоит. Ну вот есть и к нему катализатор двухкомпонентный. 4 к 1. Что очень хорошо держится. К темным краскам лучше всего, чтобы перекрывать лучше, кажется, было. Темный надо. Вот это у меня черный. Вот к светлым краскам, светлый надо брать грунт. Ну, то есть серый он, белый не бывает. Вот такой комплектик. Вот тут на ней обозначение, если он черный, написано эти. Выпуск опытки.